И всем здравствуйте, мы находимся на китайском сервере, здесь у нас арена клинков идет, да, первые вот эти вот матчи отборочные, давайте посмотрим, мы здесь с одной целью, давайте посмотрим, как здесь играет Айсриэль. Выбить я ее не могу, у меня ресурсов нету, а посмотреть, как она на арене играет и вообще, что она делает, хочется. У меня здесь, к сожалению, ни одного матча не выпало против вот этого вот волка. Хотелось посмотреть, как они друг против друга играют. Но, судя по тому, что я здесь увидел, очень даже она неплохо и играет, я имею в виду. И с Хвитар, то есть в паре, а может быть даже и одна, мне кажется, она будет довольно-таки серьезным противником на арене. Во-первых, потому что у нее есть ускорение. Давайте мы вспомним, да, что у нее за навыки. Ну а прежде чем вспоминать навыки, давайте вспомним про кое-что еще. Если донатить хочется, а переплачивать нет, то есть сервис донатов нет. Это сервис по донату не только в нашу любимую ДХшечку, но и во многие другие игры. Причем с адекватными ценами, часто ниже, чем если покупать напрямую в самой игре. Кошелек скажет спасибо, ну а на сэкономленные средства вы, конечно же, сможете задонатить еще. Разве это не замечательно? Ну и каждый донат также дает возможность поучаствовать в розыгрышах на сайте или телеграм-группе, которые проводятся на регулярной основе. Также помимо доната можно пополнить Steam, PlayStation Store и другие сервисы. Все в одном месте. А если вдруг возникнут вопросы, всегда можно обратиться к службе поддержки, которая оперативно вам поможет. Проходи регистрацию по моей ссылке в описании и получай скидочный купон на первую покупку. Я вам их проговорю, то что, не полностью текст, а вот особенности. Она здесь, когда успешно накладывает, по-моему, мороз, вот этот вот, да, она заряжает на 5%, по-моему, союзников. Ну, то есть зарядка идет по энергии. Плюс ко всему у нее здесь есть еще и заморозка, когда она блокирует, да, противников. Плюс ко всему у нее здесь боевой через 3 секунды уже идет, и она там бьет ледяным мечом по скоплению врагов наибольшему. И накладывает всем мороз, что уже хорошо, потому что это подготавливает почву для Хвитар. А учитывая, что она какой-то разгон еще делает, я ей ставил сет кукольника. Потому что, во-первых, у нее за 10 секунд, вот начальное время старта, 10 секунд. Это, во-первых, мало, во-вторых, она еще, опять же, я скажу, разгоняется, да? И еще и разгоняет других. Поэтому на нее заливка прямо здесь подошла очень даже неплохо. Единственное, что есть у противники, допустим, Сецидис. Здесь у меня встретились, которых я вам покажу. И она с боевого Сецидис, я имею в виду, вырубала всех троих ДД. То есть у меня не троих, двоих вот этих вот, Хвитар и Айсриэль, и кто-то там еще умирал вместе с ними. Поэтому, к сожалению, да, не прям имба, но если нормальное снаряжение, нормально все настроено, плюс там таланты будут на арене на обычной, то она будет на арене, думаю, играть неплохо, плюс ко всему, я думаю, что и на боссах Мороз может начать играть за счет всех этих эффектов. Почему? Потому что я напомню, с абсолютного навыка Айсриэль мало того, что наносит неплохо урона, довольно-таки здесь 20% атаки, и там, по-моему, 10 ударов. То есть 1200% это очень неплохо, плюс ко всему она накладывает это ослабление. А ослабление увеличивает урон от льда на 25%, на 10 секунд. Это потом, когда Хвитар бьет после этого, вот тогда это просто жесть. Ну, я имею в виду, что все множители, да, то есть мороза там на всех куча, если, конечно, там нет иммунитета, и плюс еще вот это ослабление. И тогда урон получается очень высокий. Давайте посмотрим, как она у нас отыграла, у меня, точнее, вот такая вот команда, ну и плюс посмотрим противников тоже, если они будут попадаться с этой командой. Первый матч, здесь у нас вот такая вот команда противников, кстати, здесь у них нету никого с Айсриэль. Давайте посмотрим. Характеристики здесь, точнее, снаряжение вот такое, да, а урон вот такой. И видим, что Айсриэль обогнала Хвитар. Пройдемся по записям матчей. Они еще удобно здесь стояли для Хвитар, то есть с боевого она еще ударила неплохо. Ну да. А вот она стартанула и сразу всех вынесла. Хотя у них, кстати, с боевого Хвитар тоже неплохо ударила. Так, второй противник. Здесь у нас получается почти зеркало, почти. Но он за 9 секунд меня вынес. Давайте посмотрим снаряжение. Тоже поставил вот этот артефакт. Он дает иммунитет, контролю и ослаблением на 10 секунд на старте боя. Кто не помнит. Ну а у него здесь, кстати, Хвитар с часами. Ну а по урону Айсриэль опять же обогнала Хвитар. В общем, он здесь просто оказался шустрее. Давайте посмотрим бой. Да, у него здесь Хвитар просто быстрее начала. И Айсриэль быстрее, и Хвитар быстрее. Это позволило ему меня выиграть без проблем. Третий противник, я ему проиграл, но эта команда выиграла. Здесь у нас одна Хвитар, да? Давайте посмотрим. Тоже, кстати, 9 секунд, обращу внимание.
Айсрель боевым уже накидала мороза какое-то количество. Потом еще и ультанула, почти уже убила всех. Но тут у нас... даже Хвитар ничего не досталось, точно. Она ничего не оставила Хвитар. 4-й противник. Здесь у него тоже Хвитар и Маштур. Как-то у всех Хвитар наверху оказались. 34 секунды, значит будут какие-то проблемы. Либо кто-то выживет, либо у меня кто-то умрет, и мы будем их добивать. Маштур, кстати, здесь дал щит, защиту свою Хвитар. Видим, что уже Айсрель ультанула, наложила заморозку, вот этот контроль. До Филосии, кстати. И Хвитар пробила и защиту, и все подряд после Айсрель, потому что там еще ослабление на увеличение урона от льда на 25%. Ну, куда здесь деваться? И никакая рейта здесь не помогла. И даже защита Маштура тоже не помогли. 5-й противник. Здесь у нас опять же, да, как-то у нас все ставят наверх. Снаряжение. И урон у Айсрель тоже здесь высокий, здесь еще выше. Да, ничего Хвитар опять не досталось. То есть, в принципе, Хвитар здесь и не нужна, получается. 6-й противник. Снова Хвитар, Беренгар. Давайте посмотрим снаряжение. Такой вот у него здесь классический вариант с лосеней. Правда, здесь еще есть оладьи. Никто у него ничего не успел сделать. Видим, что Хвитар нанесла на этот раз больше. Видимо, ей что-то досталось. 15 секунд. Ну, здесь Беренгар, плюс тем более оладьи, поэтому затормозили они бой. Но ненадолго. Опять заморозка здесь, да. Видим скопление врагов. Уже стартанула. Урон, кстати, прошел маленький довольно-таки. Видим, что все с полным здоровьем. И Хвитар спокойно добивает. С учетом ослабления, которое навешала у нас Айсрель, да. Урон у Хвитар стал еще выше. Хотя, казалось бы, куда? Еще выше. Серьезный противник на самом деле. В компании с Хвитар, либо без. Но противник серьезный. Если грамотно настроен. 7-й противник. Тоже я им проиграл. Но эта команда выиграла. Ну, здесь, наверное, смотреть нечего, да. Потому что, видим... Здесь команда так себе. Просто мы оказались шустрее. Ну и плюс урон, наверное, у Айсрель хватило, чтобы вырубить их сразу. То есть Хвитар, наверное, не досталось особо ничего здесь, да. Давайте сразу 8-го посмотрим. Здесь они у нас проиграли. И вот это те самые случаи, когда Сицидис с боевого вырубала их обеих. Вообще я не знал, что у Сицидис такой высокий урон. Причем... Это же вроде бы разъедание, да, видим, что 334 тысячи. Очень высокий урон. И вот видим, да, что происходит. Просто с боевого обеих вырубает. Причем с большим запасом, даже при условии наличия Филосии. Это что-то, какое-то мерзопакостное существо нас ожидает из 5-го сезона. 9-й противник, это, кстати, наш топ-1 на сервере, причем уже несколько сезонов. У него здесь опять же Сицидис. То есть, если бы Сицидис не было, то все бы эти команды проиграли, потому что чисто за счет скорости. С боевого она именно по площади бьет и вырубает сразу двух. Это позволяет им, да, вот так вот серьезно проигрывать, я имею в виду моим командам. Здесь у него все в урон. И видим, 557 тысяч. С одного удара, можно сказать, я так понимаю. Пришли посмотреть, какая сильная Айсрель на арене. А оказалось, что здесь доминирует Сицидис. Вот смотрите, хоп, боевой, да? И 3 нету. Причем танка вырубила тоже. Но это что такое? Филосия тут ничего не спасает. Кошмар. Хвитар не смогла, да, со своего абсолютного навыка что-то
какой-то значительный урон внести. А она с боевого, да пожалуйста. Вы посмотрите, 69 тысяч, 557. Ну и последний бой. Здесь, по-моему, смотреть... А, нет, есть что посмотреть. Здесь у нас и Филосия, и Рейта. То есть снижение урона довольно-таки серьезно. И при этом еще и Лесебра, да, есть. Снаряжение какое у них? Она здесь с часами, все как полагается. Рейта даже на разломе. Ничего он здесь особо сделать не успел, а они успели. Видим, что по толпе сразу же с боевого прилетела Тайсриэль, затем с ульты, контроль плюс ослабление, да, и мороз. Ну и, соответственно, Хвитар просто добивает. Ну, они здесь еще... А, нет, хотел сказать, неудобно стали, то есть Хвитар боевым. Нет, боевым она не попала по ним. Ну, собственно, вот такие вот дела, такие вот показатели. Очень неплохой герой, интересный. Урон высокий, видим, что наравне с Хвитар, либо даже выше. Куча мороза, ослабление на увеличение урона. То есть я думаю, что да, на боссах, где нужен массовый урон, вполне возможно, что Мороз начнет неплохо так себе играть. Ну а Волк, я так понимаю, он здесь повелитель арен. Может быть даже сильнее, чем Цицидис. Хотя, учитывая, как она выносила всех, даже не знаю. Давайте посмотрим один бой, вот этот вот. Как здесь Волк играет. Такое вот снаряжение. Он здесь наносит основной урон. Бой 9 секунд. Я думаю, что он вынес всех с одного удара. Нет, все-таки досталось немножечко Азулу. Ну, кстати, они здесь приуныли. Видим, что здоровья уже почти не было. Ну, Волк, да. Волк шустрее, Волк сильнее, чем Азул. Но вместе они, я так понимаю, еще сильнее, чем порознь. Ну, а на этом все. Скоро будет у нас обновление уже. Скоро будут все эти герои доступны. Да, будет чем нам поразвлекаться, чем заняться. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.